Прекрасной назвала явку на выборах главы Коми председатель избирательной комиссии республики Елена Шабаршина. Наш показатель 59,6%, один из лучших и на северо-западе, и в целом по стране. Почему жители Коми, обычно пассивные на региональных выборах, проявили такую активность, пыталась выяснить Светлана Некрасова. Второе воскресенье сентября, по признанию многих экспертов, не лучшее время для главных выборов региона. Грибной сезон в самом разгаре. Кто-то еще не успел вернуться из отпуска, сбор урожая на дачах идет полным ходом. Поэтому за явку в Коми, конечно, переживали и зазывали народ как могли. Были поздравления именинников участковых избирательных комиссий при досрочке. Я уже говорила о том, что одна из пар перед своим свадебным путешествием проголосовала досрочно в Воркуте. В Уктыле при проведении досрочного голосования в поселке Кырта были организованы вызовы врачей, аптеки для лекарственного обеспечения населения. И в результате, в общем-то, огромная, прекрасная, практически стопроцентная активность избирателей, но оговоримся, фактически проживающих в данном населенном пункте. В Воркуте неожиданно интерес вызвали комплексы для электронного голосования, причем и у молодежи, и у людей в возрасте. Явка в муниципалитете традиционно самая низкая в Коми. К 3 часам чуть больше 27%. Но и она экспертов порадовала. Избиратели Воркуты демонстрируют очень высокую явку. Обычно, применительно к местным и региональным выборам, такая явка выходит только к концу дня голосования. В Ухте явка резко поползла вверх после того, как по участкам начали колесить представители «Звездного десанта». Актер Дмитрий Харатьян, боксер и депутат Госдумы Николай Валуев и шоумен Николай Фоменко. Свой вояж они начали после 11. Посетили десятки участков, пообщались с сотней ухтинцев. Николай Фоменко, например, смог привлечь к голосованию гонщиков целого Кинг-стрит-клаба. Буквально позавчера узнали, что к нам приезжает Николай Фоменко, и решили организовать встречу нашего клуба с ним вот здесь, на избирательном участке на Тиманской 6. Уже сами все с утра съездили, сначала проголосовали, а теперь, ждем его здесь, хотим пообщаться, чтобы, может, он какие-то нам советы даст, как развивать наш автоклуб, потому что он сам занимается автоспортом. Как итог, к 3 часам дня «Северная жемчужина» показала 3-й результат по явке, опередив даже традиционно активные сельские муниципалитеты. Вне всякого сомнения, интерес к выборам подогрела и акция «Попади в десяточку». Кроме шанса стать владельцем новенького авто, календарь конкурса давал право на солидные скидки в магазинах и кинотеатрах. Многие ими воспользовались. Впрочем, эксперты уверены, большая часть избирателей республики пришла на участки не календариков ради. Право выбрать главу у жителей Коми появилось впервые за 13 лет, и они решили поддержать того человека, с которым связывают будущее региона. Тем более, что явка для кандидата – очень важный фактор. Низкая явка, она не дает легитимность выборам, вне зависимости от того, кто побеждает. Это выборы одного человека, выбор 2 людей. И, к сожалению, практика показывает, чем ниже уровень избирательной кампании, вплоть до муниципальной, тем ниже бывает явка. Правило на этот раз не сработало. Выразить свое мнение на избирательные участки пришли больше 400 тысяч человек. Так что нового руководителя региона с полной уверенностью можно назвать всенародно избранным. Светлана Некрасова, Евгений Ракин, Павел Фетисов, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган.